Це український юнацький водний приз проводиться вже 11-й раз. Це національна частина міжнародного конкурсу Stockholm Junior Water Prize, який щороку проводиться в Стокгольмі, в якому беруть участь діти з цього світу і де наш переможець має можливість позмагатися. Цей конкурс патронує особисто її високість принцеса Вікторія, і особисто вона вручає нагороду переможцю. Це найпрестижніша міжнародна нагорода. Відбувається ця, цей весь захід на світовому водному тижні в Стокгольмі, куди збираються науковці, політики, бізнесмени з цілого світу. В нашому конкурсі бере участь молодь з ці цілої України. І це проекти з неймовірними ідеями. Діти до нас привозять дуже цікаві свої розробки наукові. І мені особисто дуже е, приємно, величезна насовода на е, організовувати цей конкурс, тому що спілкуючись з тими дітьми, в яких очі горять від того, що вони щось придумали, щось зробили. Ну, по результатам доволі бурного обговорення, то я хочу сказати, що ми е, розділили победителей можна сказати, на дві групи. Вот первая группа это финалисты, которые были финалисты, которые были представлены сегодня на окончательном обсуждении. И вторая группа это группа, которую мы наградили или отметили э, грамотами за инженерное, оригинальные инженерные решения. Оригинальные Ну я сначала перечислю тех, как обычно принято в конкурсах, э, тех об, э, определим тех, кто значит, сделал оригинальные значит, работы. Это Козловский, Павло Вадим из города Львова. Прокис Мария, тоже из города Львова. Значит, у первого работы был водяной, водяной фильтр из старинного пластика. Значит, у Крокис Марии самолюбована система превентивного скидания. И Петров Мария Анастасия чистым реком чистой воды І подкопає Елізавіта е, використання енергії дощової води для очищення каналізаційних колекторів. Бачите, які різноманітні роботи. Всі Ці роботи з міста Львова. Далі я би хотів вже із тих шести фіналістів, яких я вчора оголошував, і сьогодні ми слухали їх доклади, значить, обозначити тих, хто зайняв відповідно Перше і третє, друге і перше місце. Третє місце по рішенню журі э, надається Кардупелю Назарію із міста Львова за роботу використання сульфатних довгої бактерій для очищення новочного становища, то політа. Надается Осмоловскому Артему за работу индикаторной системы для визначення существующих форм фосфора в поверхностных морских водах с міста Киева. Первое место по решению жюри, дается за оригинальную работу Махнева Александра, тоже з міста Киева, за работу. Робот для дослідження радіаційного забруднення акватории Рад деле уровень работ э, повышается. Это связано и с тем, что, в общем-то, конкретизируются условия проведения нашего конкурса и появляется мы приобретаем опыт. Вот, и мы как организаторы и с тем, что э, учителя и руководители э, и руководители э, э, ребят, они тоже, в общем, с каждым годом проявляют все э, больше более высокую квалификацию приобретают, и это, безусловно, отражается на результатах. Проведение этого конкурса, я уже говорила об этом, оно возможно только благодаря полностью конкурс проводится на спонсорской основе. То есть все, все финансирование, вся поддержка конкурса проводится на, ну, благодаря финансовой помощи спонсоров. Главным спонсором у нас является американская компания Dow Chemical. Кроме того, украинская компания Акасофт, которая является лидером в производстве установок подготовки. И кроме этого еще целый ряд других компаний. Ну, в частности, вот в этом году у нас появился новый спонсор компания «Терафуд», которая угощает свои продукции. Мы надеемся, что в следующем году они примут более активное участие. Кроме того, Coca-Cola, которая Э, так сказать, тоже э, с интересом относятся к, к нашему конкурсу водоканал, а который предоставляет бесплатный транспорт э, ну и конечно же национальный технический университет который широко открывает перед вами двери перед нашим конкурсом и способствует э, достаточно высокому уровню его проведения вот я хочу как организатор э, этого всего мероприятия поблагодарить всех спонсоров и еще раз подчеркну, что без их участия, без их помощи э, ничего это не происходило. Э, другое дело, что мы попытаемся, я не, не обещаю, но мы попытаемся э, найти э, какую-то спонсорскую поддержку, какую-то благотворительные, так сказать, возможности для того, чтобы э, проводить работы, то есть для того, чтобы сделать работу, э, ну, скажем, достаточно высокого уровня, которая э, могла бы потенциально Завоевать первое место. В Стокгольме есть только один приз. Это первое место, получает приз ну, по-моему. 5000 евро. Ну, не, не буду точно, точно говорить. О цифре не помню. Но там есть всего одно призовое место. Нет ни второго, ни третьего, ни поощрительных, ничего этого нет конечно, достаточно высокая конкуренция, но принцип этого конкурса не в победе, не в том, чтобы занять это первое место, а именно в участии. Потому что главная награда для участников конкурса является возможность Вообще пообщаться, познакомиться с ребятами, такими же, как они, но из других стран, то есть такими же, в том смысле, что их интересуют те же вопросы. И они тратят свою творческую энергию на решение вопросов, связанных с водой. И приобрести друзей, приобрести возможных коллег в будущем, получить представление о уровне и о возможностях то более развитых стран, о проблемах, которые существуют в менее развитых странах. То есть чрезвычайно серьезно расширить свой кругозор и расширить свои потенциальные возможности. Вот это является главным призом для победителя нашего конкурса. И это действительно, ну, мне, я уже, скажем, шестой год занимаюсь этим видом деятельности, несколько раз ездила в Стокгольм с разными ребятами, но их объединяют мальчики, девочки из разных областей Украины, ну, приблизительно одинакового возраста, но совершенно разные ментально. И это объединяло одно – это состояние восторга после проведения после участия в этом мероприятии. То есть вот я помню Зинови, да, вот, девочку из Львова в позапрошлом году, сияющими глазами говорила, я ничего бы такого себе не являла. я наверное не знала, что такое бывало. Ну, там очень хорошо все организовано. И, конечно, мы бы очень хотели, чтобы наши призеры э, занимали там первые места, но мы понимаем, насколько это э, спорно и сложно, не потому что мы хуже или слабее, а потому что для того, чтобы сделать хорошую работу, помимо желания, таланта, старания требуется еще определенное финансирование для того чтобы выполнить работу на определенном уровне. И вот мы постараемся в следующем году попытаться для ребят, которые, может быть, второй раз будут участвовать, может быть, как-то э, проявившись себя хорошо, в этом году найти возможность э, поработать с, э, со специалистами, с учеными нашего университета, может быть, каких-то других университетов в, в других городах Украины. Но мы подумаем на эту тему и будем, э, так сказать, на связи с руководителями работ для того, чтобы попытаться, э, может быть, каким-то другим образом организовать проведение этих Потому что на сегодняшний день, конечно, э, ну, приоритет приобретают те ребята, которым помогают либо родители, работающие в этой области, либо э, э, какие-то другие контакты э, э, ну, в научно-исследовательской среде. Что, в общем-то, тоже неплохо, но э, мы бы хотели, хотели бы несколько уравнять возможности, если это получится вот это вот так, скажем, из общих соображений. Теперь что? Переходим к призам. Да? Я хочу сразу отметить, вот в этом году я не была членом жюри, председателем жюри. И я должна сразу начать с критики жюри. У нас не выдержана гендерная позиция. У нас отмечены три девочки за инженерные достижения. Ни одна из них не вошла в финал. И вообще это Виктор Иванович. Я просто вынуждена поставить вам это на вид. Но зато мы с них начинаем. Итак, Елизавета Подкабаева. Возрастание энергии дощевой воды для очищения канализационных коллекторов. Чрезвычайно важная и актуальная тема. И я надеюсь, что Елизавета будет продолжать работать в этом направлении. И мы готовы... Да, и как раз мы вручаем приз отличиями работы, которая она защищалась, это проточный фильтр компании Косов, один из последних, так сказать, достижений нашей национальной промышленности водоподготовительной. Дальше Петрух, Мария Анастасия премируется за выполнение работы чистым риком, чистим брызги тоже Львовский технологический лицей. Я, кстати, Лизе не приду. Вот Передай, пожалуйста, Лизе. Третья девочка, проявившая не на инженерные способности, из того же Львовского технологического лицея, это Кротис э, с работой саморегулированной система превентивного скидания паводковых вод. Я, честно, не, не которые это, это только подчеркивает э, серьезность, так сказать, участницы. Спасибо большое. И, наконец, наш самый юный участник Козловский Павло Воды. Это ученик восьмого класса. Обычно у начинает. Я хочу сказать пару слов об этой работе. Мне, так сказать, удалось посмотреть презентацию перед началом нашего действия. Это удивительно остроумный и, э, так сказать, э, оригинальное устройство. Чрезвычайно простое, но э, тем более э, ну, покоряющее своей оригинальностью, своей, ну, тут даже не столько новизна, то есть, как говорится, э, новое – это хорошо забытое старое, но, но в данном случае здесь совмещено все – и оригинальность, и практицизм, и, э, в общем-то, подход к этой работе. То есть мне кажется, что если человек в 13 лет может такое придумать, то перед ним открывается хорошее будущее. Мы тебе желаем всяческих успехов и надеемся тебя увидеть еще не раз. По Первый поощрительный приз человека, вышедшего в финал, это Ахмета Владислав, ученик Киевского природничого наукового ліцею no 145 міста Київ з роботи очистки мінералізованих вод методом мембранної дистилляції. А, це одна робота. І робота виконана двома е, авторами Другий з них Бабченко Ігор. Е, з того ж самого е, ліцею. Ну і звичайно, з тієї ж самої роботи. Я вас поздравляю. этим ребятам уже обращаются смартфоны. Надеемся, что с их помощью они смогут. Следующий наш участник Василий Кусяк из города Житомира, средняя школа номер 28. С э, очень интересной химической уже я вижу работы. Это активность магниточувых данком позитив такого биологического призначения. Mm -hmm. Тоже вот я успела посмотреть эту работу, она мне очень понравилась. Mm -hmm. Большое спасибо. Э, с, так, дальше сам Самуил, наш призер. Э, лицей технологий Алекса, Александрии. электроэнергии это воды из атмосферы. Это более такая инженерно-физическая работа, тем более приятно тренировать участие. Спасибо. Вот наши главные победители э, картопель Назари э, с работой в окрыстании сульфат ветновливальной бактерии для очищения навколошнего средовища вид полетанки и резной природы. Я с большим удовольствием еще раз премирую Назари. он был нашим призером и в прошлом году, и в этом году уровень работы, безусловно, вырос. Но, к сожалению, все мои пожелания э, учить язык. Остались неуслышанными физическими успехами, очень большой вот его работа, она выполнена на высоком уровне и с использованием современных методов исследований. И то, как Назари свободно владеет материалом и э, ну, чувствуется, что он глубоко погружен в эту работу, на меня и в прошлом году произвело очень сильное впечатление в этом типе. Спасибо большое. Второе место. Резерв Осмоловский Артем специализированная школа номер 20, город Киев. Индикатор, индикаторная система для вызначения спевеснующих форм фосфору у поверхностных и морских водах. Это чрезвычайно актуальная работа, поскольку, как вы знаете, увеличение содержания фосфора в поверхностных водах является одной из самых серьезных экологических проблем на сегодняшний день. И то, что Артем ну, так сказать, направил свои усилия на решение именно этой проблемы, это чрезвычайно хорошо и делает ему честь. Спасибо большое. Ну и наш главный призер, на которого мы возлагаем теперь основные надежды на покорение Швеции, Махнев Александр, технический лицей ДУКИ город Киеве. С работы робот для, для достигнувания радиоактивного забруднения Акватори Red Scout MK3. Работа, безусловно, очень хорошая, безусловно, очень оригинальная, ну как оригинальная, она такая очень комплексная работа, которая включает в себя и необходимость химического, так сказать, проникновения суть вопроса технической организации и сбора данных, и, соответственно, организации сбора данных, и, соответственно, компьютерной обработки этих данных. То есть очень такая работа, требующая ну, многогранного образования и знаний в различных, в различных отраслях науки. И Александр, в общем-то, их продемонстрировал, и мы его поздравляем со була понятна і слухна в цьому високому урокі, і тим більше так признана. Я ніколи не учасував в настільки великих мероприятиях, а точніше не доходив до такого уроку. Дякую вам велике за признання. І від імені э, Міністерства екології і природних ресурсів кожен учасник і кожен керівник нагороджується від Міністерства екології такою подякою і книгою Моя і Україна, третє ви видання. Побачити також, що ви не бачили. Заповідників всі. Висловлюємо подяку за підготовку роботи річка Хащувата. Оцінка стану та якості води та участь у конкурсі. Всеукраїнський юнацький водний приз. От таку подяку отримує кожний учасник і кожний керівник конкурсу від міністерства екології. І озаквіт за від Агентства водних ресурсів. Так і ще й невеличкий подарунок від Агентства водних ресурсів, які також є нашими партнерами.